Який механизм проблемы нашей героини? Единственное, что не хватает, с чего началась история ее чувств. Как появился этот образ мужчины-врага. Уже изначально глубокое недоверие каким-то равнозначным отношениям, партнерским, паритетным отношениям с тем, кого хочу видеть рядом с собой. Все время возникает какое-то ощущение, чтобы то ли использовать, то ли немножечко обхитрить, то ли быть сильнее его. В большом количестве присутствует очарование. И в еще большем количестве присутствует разочарование. Этот молодой человек 27 лет очаровал какой-то мягкостью, какой-то, может, нерешительностью, может, несведущестью. Такое ощущение, что можно было взять его и излепить из него, как из пластилина или мягкой глины, что-то подходящее для себя. В быту совершенно разные тот вегетарианец, она любящая красивую жизнь. Ну, Вегетарианство это однозначно, это ограничение какой-то потребительской сферы. Это такой склад характера, это не может быть чем-то случайным. Беда в том, что эта девушка наверняка страдает, и страдает глубоко. Большая потребность, и может и огромная. В том, кто тебя любит, кому можно довериться, кто может тебя принять целиком и полностью, такая какая ты есть. А ведь наша героиня самоотвержена в работе, в труде. Что она хочет видеть в своем партнере? Мужество, решительность, уверенность, мягкость, силу духа, обворожительность. Я не знаю, что она хочет видеть. Там нет об этом ни слова. Есть много слова разочарований. Понять, почувствовать, осознать. Кого я хочу видеть рядом с собой? І вибирати тільки того, хто відповідає цим критеріям. Ми можемо зрозуміти, що Марія як жінка цілеспрямована, впевнена, достатньо сильна, в неї є якийсь позитивний досвід, в неї є вже дитина, в неї є якісь а, життєві, скажімо так, бонуси, так, в неї є, там дім, автомобіль, успішна робота. Вона шукає чоловіка сильнішого, ніж вона сама і крутішого. Тобто на менше вона вже не згодна, так? Совершенно верно. Такое ощущение возникает, что она ищет кого-то, кто бы подчинил ее жизнь, ее волю, своей воле, организовал ее жизнь. Может быть в ее ключе, может быть по-своему, но очень решительно, безоговорочно, четко, внятно. Такое ощущение, что она справляется с какими-то сферами жизни отдельными, причем справляется вот невероятно успешно. Если человек действительно целиком и полностью посвящается какому-то делу, ну, во всем мире его называют бизнесмен. У него другого ничего нет. Он живет этим. Семья быт, благополучие отношений. Неплохо бы и там все эти усилия волевые направить. Понимание, сознание, целеустремление, что я хочу. По каким критериям я готова выбрать своего партнера, спутника жизни? Но это нужно вкладывать уже в те отношения, когда человек действительно отвечает каким-то важным качествам, так, с точки зрения нашей героини. Сложно сказать по двум-трем фразам об этих мужчинах, Ну, такое отношение к женщине, там ощущается пренебрежитель Зайчик, котик, там, букашка, еще такое прочее. Ну а что вы хотите от этих мужчин? Какое у них отношение к вам изначально, к девушкам, к женщинам, э, они наполнены атрибутами любви, сексуальности, атрибутами, но не самой жизни. Очарование, сексуальность, всплеск романтики – это еще не любовь, а может быть и совсем не любовь. Да хорошо, это приятные эпитеты, приятные слова, в какой-то обстановке, какой но если в воспоминаниях только это остается, значит ничего другого просто и не было. А если и было, то оно не было увидено, ощутимо. воно ну, пролетіло мимо. Дивіться, якщо взагалі Марія усвідомить цю свою хибну установку, як вона може її сама знівелювати? Чи можливо це взагалі? 33 роки, успішна дівчина, замечательно все складувалося би, якщо б не от ці негодяї, мужчини, які, може, вам не говорить теж мужчина, я не хочу бути лицемірен. Любий тупик – це коли собака на поводці бігає вокруг цього пінька, на який поводок, вона витягує цей поводок, він затягує її буквально удавку і вже дишати нечим. что делать? Собака и человек здесь очень похожи. Человек живет не в таком пространстве замкнутом, как собака, безусловно. Но любая проблема, это как удавка, она о двух концах очень хочется и очень не получается. И чем больше не получается, чем больше, тем больше это хочется, и тем сильнее эта удавка стягивает. И самому в какой-то момент уже справиться с этим невозможно. Наверняка у нее есть подруги, наверняка есть близкие люди, у которых сложились отношения. Может быть, люди ссорятся, ругаются, мирятся, но они как-то строят, они поддерживают. Они вместе, они взаимны. Посмотреть, как они живут. В любом случае, первый шаг будет начинаться с какой-то внутренней честности. Что-то не складывается. Но объективно ну, не могут мужчины все вот так вот как один быть как-то же цивилизация существует уже, не поубивали все друг друга, хотя пытались много Кто-то удерживает этот мир, по крайней мере пока. Пока он живой, у нас всегда есть шанс. И на собственное счастье. Очень бы не хотелось, чтобы личные обиды и неприятия обрушивалось на собственного ребенка. К сожалению, он заложник не сложившихся отношений. Мама, наоборот, должна компенсировать ему и любовь, и понимание, и принятие. Буквально должна, это материнская обязанность, прямая и непосредственно. Дать любовь, принятие и понимание. Без этих вещей он действительно вырастет тем, кем и боится наша героиня. Тобто тут насамперед важлива не стільки модель чоловіка для хлопчика перед очима якогось позитивного чоловіка, справжнього чоловіка з поняття нашої героїні, а взагалі відношення матері до дитини. Так воно тут більш значиме. Безусловно, впитує відношення, жизнь, живу стіжю житті, взаємотношення когота, о чом хто хоче. Ребенок может этого и не знать, он может его не касаться. Что на самом деле хочет будущий муж нашей героини? Наверняка она найдет такого человека, и наверняка, я уверен, она найдет правильно. Человек очень устремленно решительный. Я уверен, что у нее есть силы сломать какие-то неприятные моменты в себе. И кому какое дело на самом деле, какие между ними отношения, между мужчиной и женщиной, и даже этому ребенку. Но очень важно, чтобы он видел, на чем строятся их отношения и их отношение к нему, их отношение к другим людям. Сколько там доверия, сколько недоверия, сколько лжи и лицемерия, а сколько понимания и принятия. И ребенок будет основываться только на этом. Мне интересно, какую взагалі Мария шукая модель стосунків, так? В нашей культуре есть разные модели. Человек в семи, голова, человек в доме хозяин, чи человек голова, женщина шия, чи человек має ма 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 быть під ком, так? То, то, здається враження, что вона шукає одного, а отримує совсем інше. К сожалению, мы не знаем подробности истории жизни нашей героини до этого момента, до этого периода. Как она стала таким успешным человеком в профессиональном отношении, как она добилась своих результатов, каким путем она достигла вот эти вот качества и навыки личные, свойства ее характера. Мы не знаем, откуда они произошли, но явно они лидерские и немножечко даже авторитетные, такие авторитарные качества характера. Есть традиция, есть феминизация, есть какие-то паритетные отношения. Один может и способен делать одно, другой может дополнить какую-то нехватку, недостачу качеств, характера, способов жизни, времени, дефицита и еще много-много чего другого. Мужчина не приготовил ужин, она пришла, падает, еще что-то, тут же она требует с него зарабатывать много. В чем не договориться, в чем не подумать о том, кто что может. Действительно, может восполнить ну, какие-то нехватку, недостачу, возможности другого. Возможности могут быть объективны. Но очень интересно понять было, как это, вот как наша героиня достигла такого вот орела успешности, я бы сказал. Но эта успешность, она в одной сфере жизни. И это тоже объективно. И сложно признать, что в других сферах жизни меня не хватает. Я, может быть, или недостаточно, или я не обращаю внимания. Может быть, компромисс в том, что мужчина будет это восполнять. И вот тогда такие отношения могут чему-то привести более длительному, продуктивному и благополучному. Мужчина это не профессия, женщина это не профессия я считаю, очень важно понять и договариваться. Но опять же изначально признавать, что действительно я могу сделать, что действительно я хочу сделать. И что бы я хотел, чтобы делал мой партнер, что действительно этот партнер может. Вписывается ли он, или эта ложа будет прокрустана, и он останется без головы или без ног. А я опять у разбитого корыта. Как быть счастливой, когда я одна и не маю чоловіка? Я еще минуты чувствую, что со мной что не так. Без підпису. В каждом из нас что-то нет. Кто-то шепеляет, но учится говорить каким-то другим тембром или голосом. Кто-то смущается или стесняется, и ему может даже никто не помочь преодолеть это. Но он компенсирует чем-то, он находит какие-то способы взаимодействия с людьми другими. Признать, что во мне что-то не так. Действительно, во мне что-то не так. Я не позволяю себе быть счастливой той жизнью, которая у меня есть. А если человек инвалид? Если ему недоступны какие-то вот, ну, страшные примеры, какие-то возможности. Но есть в конце концов на эту тему пан Олимпиада. Позволить себе найти то, что сделает меня счастливой. Вот только это не так. Все остальное, я думаю, так. И вот наша героиня, безусловно, может Сама відкрить глаза на мир, який рядом з нею, і знайти все те, що принесе їй благополуччя, спокій, щастя, удовлетворення, радость від життя. нету жесточайших обмежень, Їх нет. Перший мій чоловік був алкоголіком. Я від нього пішла після довгих вагань. Потім одружилася друге, а в нього проблеми з азартними іграми. Зараз я сама, но еще давно познакомилась с новым хлопцем и здається, він теж выбывая. Чему мы не так на Тамара 28 років. Человек выбирает кого-то для близких отношений. Эта девушка выбирает себе одного, другого, третьего, у которого есть определенная такая стезя проблематики, зависимость, потребности. Ну, не вдаваясь в глубокие психологические экскурсы я скажу, что это... Нехватка, недостача любви. И такие люди будут производить впечатление более мягких, более податливых. Может она покупается на это, может она видит в этом что-то особенное, что-то оригинальное, что-то ей нужное, необходимое. Здесь нужно разбираться. Это серьезная проблема. На этой теме спотыкается очень много людей. Очень много людей буквально наступают на эту швабру раз, другой, третий. И казалось бы уже опыт есть, и жизнь прожита, и какая-то часть освоена, и в других сферах жизни благополучие и замечательно все складывается. Но здесь одно и то же раз за разом. Здесь, безусловно, нужно присмотреться, по каким критериям и параметрам выбираются эти мужчины. С другой стороны, парадоксальная ситуация в том, что уже перед глазами может быть эта проблема, и на человека она проецируется. Вот он выпил 50 грамм коньяка, наверное, он пьет. Вот он сел за карты, сыграл. Боже, он, наверное, игрок. А как ты посмел играть, она его спрашивает, как ты пьешь? Человек начинает сопротивляться, злиться. Ах так, я выпью еще 200-300 грамм, сейчас напьюсь, уснуть, будешь знать, как меня учить. И такое может быть. Человек явно хочет счастья и благополучия, и взаимности. Эти проблемы нужно разрешать очень серьезно и скрупулезно. Желательно лучше в обществе специалистов. Розлучилася з чоловіком через наркотики. У мене вже два роки немає відносин, і я усвідомила, що з ким не знайомлюсь, заздалегідь готуюсь, що в нього будуть серйозні недоліки. Тому зупиняюсь на першому побаченні. Валентина Н, 33 роки Наркоманів в обществі не таке огромнеї кількість. Є люди склонні, них, є люди залежні від них. найти ті впіймати це об'єктивно це треба дуже постаратися. Я не думаю, що дівчина буквально прямо в цій середині. И тем не менее страх. Здесь явно слабость душевная у нашей герои. Неспособность, вот, нежелание справляться, взять на себя ответственность. Этого нет. Страх. Я могу ошибиться. Он оправдывает нерешительность и позволяет бездействовать. Мои проблемы это не мои проблемы. Так сложились обстоятельства. И я ничего дальше делать не буду. Человек сам себе буквально копает яму. Вот в этом трагизм ситуации, вот в этом. Здесь нужно разбираться со своими проблемами и страхами. Откуда взялся этот страх? Откуда он взял? Почему он так тяготит душу? Почему он так давит ее? Почему не позволяет посмотреть на мир ну, правде в глаза? Ну, не все ж такие. Если вы действительно поймали себя на установке «Не мая человека, не проблемы», человек, человек, негайно позвольте ее, потому что именно она залучает в жизнь проблемы человеки. А ми, як завжди, чекаємо на ваші історії та питання, а життя, як завжди, ще простіше. Не прощаемся.